Всем добренького дня. Вот такой каминчик сделал. Каминчик. Вот так он изнутри выглядит. Глубина у него здесь получается 30 сантиметров. И обделанный вокруг весь вот таким вот он утеплением получается. А основная часть стоит на улице. На улице. Вот на улицу выходим. Вот так он с улицы выглядит. Здесь вот это все забетонировано. Рубашка 7 сантиметров. И печечка вот такая, как я в баню делал. В маленькую, если кто смотрел. Вот заложил дровишки. Закладка дров сгорела. Теперь вот столечко угля положу. Вот заложил этого угля. Теперь хватит на 5 часов. Будет поддерживать хорошую температуру. Здесь вот сэндвич у меня сделан. Сэндвич 5 сантиметров всего. На улице сегодня минус 5. А здесь вот уже, если видно, 15 где-то градусов. Это дровишки только сгорели. Ну, одна закладка дров даже 2 часа горит. А вот это 5 кусочков уголька будет гореть 5-6 часов. В общем, вот такая вот получилась. Если кто помнит, у меня здесь стояла печь для палатки. Она, конечно, тоже 8 часов горела. Давала тепло. Но очень долго нагревала комнату. А теперь быстренько. Вот паучок валялся у меня. Недавно доделал тоже так, как вешалочку. Вот такая вот. В лес вот съездил. Кое-как нашел. У нас-то степь тут. До леса 100 километров. Может, столик какой получится. А с камином, думаю, нагревается, там температура большая. Надо попробовать хоть нож какой-то сделать. Наподобие якута хотя бы. Если получится. Ну, если получится. Всем приятного просмотра. Спасибо за просмотр.